Вітаю! Той, хто багато і результативно працює, повинен добре відпочивати. Керівники підприємства організації вважають хорошим тоном зміцнювати корпоративний дух в своїх фірмах за допомогою професійно організованих розважальних заходів. Особливо напередодні новорічних свят. Але щоб шоу вдалося на славу, його повинна влаштувати людина ще досить рідкісної у нашій державі, але дуже перспективної професії. Івент-менеджер у нашій студії зустрічайте Катерину. Ластенко. Доброго ранку вам. Здравствуйте. Катю, кто же такие ивент-менеджеры и что это за профессия? Профессия новая, профессия интересная, профессия веселая, но очень ответственная. Потому что найти ключик каждому сердцу – это достаточно нелегко. Гостей бывает очень много, у всех у них вкусы разные, но все должны получить заряд удовольствия, заряд позитива от проведенного мероприятия. Собственно, в этом его цель. Поэтому любой ивент-менеджер должен быть, с одной стороны, достаточно умным человеком, чтобы спланировать и спрогнозировать, что как может произойти. С другой стороны, достаточно креативным, чтобы на его идею было интересно приходить, смотреть и любоваться. Ивент-менеджер, звідки профессия до нас пришла? Uh, ну, мне кажется, что уже созрела в обществе такая потребность uh -huh. на самом деле. Многие компании стали организовывать большие ивенты, uh -huh. и самостоятельно, чтобы справиться с этим самостоятельно, нужно было нанимать отдельные отделы, брать специалистов, а не каждая компания, собственно, это может себе позволить. Чем же видрезняются виды аниматоров? Ну, на самом деле, тем, что ивент-менеджер — это руководитель. Uh -huh. То есть он руководит и всем, что происходит на сцене, и всем, что происходит за кулисами. Uh -huh. И иногда мероприятия готовятся 3, 4, 5 месяцев, проходят один день. И каждая деталь продумывается отдельно. Собственно, таким мыслителем, таким режиссером, и одновременно бухгалтером, одновременно коммуникатором и переговорщиком должен быть ивент-менеджер. То есть один человек все это должен делать. На сегодня кого больше в этой профессии? Человеки или женок? И чему так? А, вы знаете, у меня больше работает обычно девушек. Почему? Потому что парни, по моему мнению, как-то очень быстро загораются, но и быстро сгорают в этой профессии. То есть профессия на самом деле, хоть и кажется веселой, но достаточно ответственная для того, чтобы, ну, как бы женщина может долгое время готовиться к одному дню. Мужчине хочется, мне кажется, все время новых проектов. А кто наичастейший замов замовник? Ну, это большие компании, которые заботятся о своих сотрудниках, которые заботятся о том, чтобы э, в компании поддерживать корпоративную культуру. Э, которые, компании, которые понимают, насколько нужно заботиться о своем персонале, насколько нужно проявлять к ним заботу. И... Ну, собственно, кото, яка готова ділитися радостю, да, коли ми відмічаємо кіто успіхи компанії, юдин не тільки Новий год ведь отмечают корпоративно. Є якісь такі особливості, характерна різниця, так би мовити, між різними колективами. Я думаю, що ви працювали з лікарями, і з кібернетиками, да. і з менеджерами. Чим вони відрізняються? Як ви знаходите правильний підхід? Ну вы знаете, мне, наверное, повезло в том, что какие бы ни были компании разные, были и компьютерщики, и те же рекламисты, то есть наши коллеги. Ну то есть такой разный эмоциональный, ну как бы разные люди в Один сценарий до всех вы не можете подобрать. Это невозможно, это непрофессионально. То есть для того, чтобы подобрать правильный сценарий, нужно компанию детально изучить, изучить темперамент людей их вкусы, их активность, насколько они готовы участвовать в программе, либо просто наблюдать за происходящим. Ну, мне повезло в том, что в любом случае результат всегда был замечательный. И, ну, может быть, я скажу, что люди более умственных профессий, они больше дольше присматриваются, то есть они их нужно дольше погружать в атмосферу созданную. Раскачать это. Да, раскачать. Но это и более интересно нам, как ивент-менеджерам. Э, что они замовляють? от До чего лежит душа у тому потому что саме керівництво є вашим замовником? Вы знаете, мне очень нравится, что э, заказывают достаточно активные концепции, в которых э, участвуют не только приглашенные актеры, но еще и сам коллектив. То есть люди сами себя хотят веселить. Тобто, То есть это какие-то игры, какие-то тренинги, возможно. Что это? Как да. это выглядит на практике, расскажите. Uh -huh. Очень любят наши люди смотреть телешоу, которые, как бы, выходцы из народа становятся звездами. Так. Поэтому мы достаточно часто предлагаем, и люди в этом охотно участвуют, стать звездой за один вечер. То есть мы приглашаем профессиональных хореографов, профессиональных визажистов, музыкантов и так далее, разделяем людей на команды и предлагаем в течение вечера сделать какой-то свой номер, свое выступление, свое маленькое шоу, срежиссировать его самим людям, самим поставить, самим выйти, самим стать актерами, звездами для своего коллектива. Костюмы визажисты, ты кажете, это все ваши? Зачастую, да, зачастую это так, тоже такая кропотливая работа, требующая э, ну, какого-то режиссерского таланта, uh -huh. да, чтобы понять, что кому подойдет, что, может быть, нам понадобится. Какие-то, может быть, вещи, которые нестандартно применяются в подобных концепциях, мы, мы как бы тоже собираем. Вот. А люди все это используют, активно участвуют. А до Нового года много у вас предложений до вас. Ну, вы знаете, мы никогда не жалуемся uh -huh. на простой. То есть э, мы рады, что люди продолжают веселиться и продолжают э, как бы воплощать какие-то новые идеи. А до Нового года, что замовляют? Чого, чего хочут? Вы знаете, почему-то... Снегуронька и Деда Мороза. Именно чи... в новогоднюю ночь? Так. Э, ну, сейчас... Э, и, кроме классических «Снегурочки» и «Деда Мороза», э, приглашают также каких-то супергероев из фильмов. Например, э, персонажей. Ну, для детей очень любят приглашать Шрека, допустим, угу. того же самого. Э, «Кота в сапогах», который пришел ну, у нас, он был в детстве с вами, угу. да, а сейчас нынешние дети смотрят его тоже в американских мультиках. Угу. Вот. Но у нас в принципе больше заказывают каких-то аниматоров, да, потому что есть анимация не только для, для маленьких, есть еще анимация для взрослых. А в каждую дорослі бажають перевтілитися. Ну, мужчины люблять пере- перевплащатися в піратів, каких-то mm. тоже суперменів, в даких да, там моряків, авіаторів, а жінки. Жінки люблять маски, красиві бальні платья, mm -hmm. венеціанські карнавали. Ну, в принципе почему-то в последнее время очень модная ну, у нас пионерская советская концепция мне кажется что как раз сейчас уже в Споминається ту все найкраще з тих, да, і хочеться людям об'єднатися з общей позитивной идеей. Ну і якби ми теж беремо все из з тих из з тієї епохи і таким образом об'єднаємо колективи. Що ви порадили керівникам, які шукають собі правильного івент менеджера, правильного організатора свята, можливо, аніматора, На що треба звертати увагу, щоб потрапити саме на тих, що треба людей? Мне кажется, стоит обращать внимание на то, сколько вам вопросов задают. Uh -huh. То есть, если вам хотят предложить что-то стандартное, mm -hmm. то как бы, достаются сценарии из стола да, и как бы, вам предлагаются на выбор там, несколько mm -hmm. сценариев. А, профессиональный ивент-менеджер всегда задаст вопросы руководителю mm -hmm. о его коллективе. А, что это за люди? Какие раньше были у них уже мероприятия? Как они в них участвовали? Mm -hmm. Чем они увлекаются? Больше женщин или мужчин? Какие ценности в компании, которые нужно донести до коллектива? А, может быть, есть какие-то акценты в руководстве? в каких-то новых организационных моментах компании. То есть все это можно транслировать путем ивента. И мне кажется, что чем профессиональнее менеджеры, тем чем больше он хочет угодить не только директору, но и всему коллективу, да, чтобы это мероприятие не просто было веселым, а эффективным. А мы именно за эффективные мероприятия, которые приносят пользу людям, а не только счастье, хотя счастье — это тоже польза. То есть такой ивент-менеджер всегда будет изучать детально и советовать. Це своїм клієнтам. Що ви порадили тим людям, які йдуть на свято? Тому звичайним працівникам, які хочуть відпочити, з яким треба йти настроєм, можливо, треба якось підготуватися специфічно. Ну, э, настрой, конечно, это прежде всего. Э, особенно новогодние праздники проходят уже в тот период, когда люди очень устали от э, всего года. И не, не секрет, что именно в последние дни пытаются все свои хвосты доделать, да, рабочие моменты. И люди уже на Новый год приходят в таком настроении, что, ну, не, не иногда, да, что уже хочется им домой, угу. и хочется, чтобы их быстрее отпустили. хочется на сам... три выходных, так? Да. Но на самом деле это же дополнительная возможность посмотреть на своих сотрудников, как, да, как на людей, как на живых людей, у которых куча талантов, которые на самом деле не только умеют правильно делать свою работу, но еще и обладают какими-то качествами интересными. Это возможность открыться самому перед своему, своим коллективом, своим руководством. У меня были такие случаи, когда после мероприятий руководство повышало в должности своих сотрудников. То есть они видели да, в каких-то тимбилдинг-играх лидеров, І з часом начали присматриватися к этим людям, в нестандартной ситуации, в тобто есть скорпораційна міроп'яті люди проявлялися. Катя, мені цікаво. А от наприклад, ви приходите в колектив, да сьогодні вечір, сьогодні свято. Ви за зовнішністю, за манерою поведінки, за одягом, ви можете визначити наперед, от яка вже людина буде сьогодні лідером. Або декілька осип Вот знаете? с изобнишними параметрами, че не завжди так? Вы знаете, да, есть такое правило, что практически в каждом коллективе, на каждом корпоративе есть такой человек, или бывает даже два-три, uh -huh. которые являются соведущими мероприятия, uh -huh. которые участвуют во многих конкурсах, которые готовы активничать. Ну, этих людей даже скорее не по внешности ты определяешь, а по uh -huh. манере своего поведения. То есть эти люди сразу рвутся в бой, они готовы говорить тосты, они они полны энергии и, собственно, ведут за собой всех остальных. Они зажигают, потому что ну, они, они зажигаются от нас, да, от них зажигаются все остальные. Чи доводилось вам примушивать взяти участь в том или ином виду деятельности? И как вы, что вы делаете с такими людьми, которые ну, просто не хотят принимать участие? Вы человек? знаете, э, такого не бывает, что люди не хотят, они иногда боятся. И тут э, никогда не нужно принуждать людей к чему-то, тем более принуждать веселиться, мне кажется, mm -hmm. это иллюзия. Невозможно людей заставить но можно их немножко подтолкнуть, немножко сделать комплимент, немножко подыграть и сказать, что у них получится, подбодрить их. Может быть, с ними какие-то пройти активности вместе за руку, а потом они уже сами готовы будут на многое. То есть тут главное людям немножко помочь в смелости, в уверенности в себе. Спасибо за вашу смелость, что вы пришли до нас в темную пору. Хочешь, чтобы вы несколько слов нашим телеглядачам с ранку сказали? Мне было очень приятно общаться с вами сегодня, и всем вам я желаю не только хорошего, позитивного рабочего настроения в следующем году, но и прежде всего внимания и любви к своим самым близким людям. Удачи вам! Шановна, дякую, що ви завітали. Телеглядачі, я нагадаю, що у нашій студії була Катерина Ластенко, це івент-менеджер. Якщо ви не знайомі з такими людьми, то прошу, будь ласка, всім керівникам можна замовляти таких людей до себе на свято, і вони вам влаштують справжній фейерверк. Що шановні, ми рухаємось далі. Попереду ще багато цікавого і бути сьогодні щасливими, надзвичайно світлими і відкритими. Адже саме сьогодні дуже світлий і щасливий день. Сьогодні день Святого Миколая. Щиро вітаю всіх Миколаїв, також всіх наших телеглядачів. Рухаємось далі.